У жіночому чемпіонаті України з баскетболу беруть участь дві одеські команди Онмуві Мар з морського університету та срібний призер минулої національної першості Інтерхім з Дюшор імені Бориса Літвака. Обидва колективи виступають у попередній групі Г. Та 24 жовтня вони зустрілися у очному двобої у спорткомплексі морського університету. Перевагу у цій грі усі заздалегідь віддавали Інтерхіму, хоча й Команда ОНМУ підсилилася кількома ветеранами та горіла бажанням дати бій одному з грандів українського чемпіонату. Втім, гра ніяких несподіванок не принесла вже на третій хвилині. Онму поступався з рахунком 0-6, Та Леонід Парвадов взяв перший тайм-аут. На п'ятій хвилині рахунок став вже 15-0 на користь Інтерхіму, і лише після цього студентки морського університету також почали набирати очки. Перша чверть. Принесла приголомшливий результат 32-8 на користь Інтерхіму. Глядачі на балконі вже почали перемножувати ці цифри на 4 чверті та отримали 128 на 32. Можливо, так би воно і було, але Ірина Щепекіна почала підпускати у гру наймолодших учасниць європейської юнацької баскетбольної ліги дівчат 2000 року народження. Та гра трохи вирівнялась. Були моменти, коли Інтерхім грав молодіжно. Ною п'ятіркою, де найстаршою була Юлія Мусієнко 97-го року народження, а разом з нею на майданчику були Христина Карп та Єлизавета Міціна 98-го року, та Анна Сугак і Єлизавета Апанович 2000-го року народження. Тим часом до великої перерви перевага Інтерхіму зросла до 61-18. Чудово проявили себе і новачки клубу Ольга Краєвська та Тетяна Антанюк, які проводили вже свою другу гру у. Лавах інтерхін з дюшор імені Літвака та гравець збірної України Аріна Білоцерківська, яка у матчі проти ОНМу дебютувала у складі своєї нової команди. У підсумку Інтерхім здобув перемогу з рахунком 107-44. 17 очок принесла своїй команді капітан з Дюшор імені Бориса Літвака Наталя Колотовська. Дабл дабл записала у свій актив Христина Карп 16 підбирань та 10 очок. Чемпионат начался, слава богу, со всеми трудностями или с какими-то там негораздами, но все-таки начался, играя 16 команд в женской лиге. Мы одни из них. Наша студенческая команда немножко доукомплектовалась ветеранами. Подошла к нам играть Юлия Гладченко. Вот. Еще два игрока у нас не заигранных пока, но Одна лечит травму, вторая решает свои там семейные проблемы. Будем надеяться, что дальше мы будем, так сказать, играть более успешно, потому что у нас, как говорится, задачи не стояли бороться с командами сильнейшими в Украине. Это понятно, что Интерхим, там, Киевская Динамо и так далее, это команды нам не по зубам. Мы все-таки клуб студенческий, молодой. И, и будем, будем стараться, будем играть по возможности результативно и будем радовать наших болельщиков. А болельщиков всех поздравляю с началом чемпионата, женского чемпионата Украины. Хотелось бы, конечно, чтобы игры были более упорные и ну, равные, более соперник. Вот. Ну, девчонки, конечно, в, в команде противника я хочу, конечно, выделить Наташу. Кириленко Дружинину, ну и Юля Гладченко. Это те, которые бойцы, которые любят баскетбол, приходят, сражаются. Как бы им тяжело не было, как бы нелегко, они любят эту, игру. И очень приятно, что они молодежи пример хороший показывают. Сегодня играли две совсем уже молодые наши воспитанницы, Аня Сугак и Лиза Апанович, Как вы оцениваете? Ну, они играли немного, но все-таки. Как вы оцениваете их игру? Ну, очень сложно, конечно, сейчас сказать. Одна первая игра, они с нами мало тренируются. У них, наверное, волнение было. Ну, не такого видно, что было старание, где-то какие-то ошибки, где-то что-то может быть. Но это может быть еще на фоне волнения. Так, молодцы девчонки. Вот. Ну, к сожалению, что 2000 го -то, только три человека можно заявить. Вот. Ну, потихоньку, потихоньку все-таки давать возможность какие-то моменты игры, вот, чтобы они участвовали. Насколько команда готова к старту Балтийской лиги? Ой, да я же говорю, вот про таком спарринге, ну, играем мы с юношами еще, конечно, но ну, нет игр с таких, которые мы можем посмотреть, насколько она готова. По этим играм очень сложно сказать, функционально и тактически. Но ну, девчонки очень хорошо тренируются, стараются, ну, к ним вообще никаких претензий, желание огромное. То есть индивидуально остаются, и после тренировки работают еще, ну, сами дополнительно. Скажи, пожалуйста, ты играла, я знаю, за границей в последнее время. Почему ты решила сейчас вернуться в Украину и именно в одесскую команду? Ну, в Украину я уже планирую не первый год остаться, потому что у меня семья здесь, маленький ребенок. Моему мальчику три годика будет в этом в ноябре, в этом году. Поэтому, ну, тяжело без семьи, и мы уже планировали не первый сезон остаться. К сожалению, в Киеве условий для игры у меня не было. Я была в «Динамо», как многие знают, но не сложилось там. Поэтому в этом году я решила в Одессу. Мне очень нравится коллектив. Тренер уже не первый год знакомый с девочками, и с тренером. У нас очень теплые отношения. И они как бы звали меня не, не в этом году только, но в этом году мы договорились, и нас, в принципе, все устраивает. Ну, сегодня у тебя первая игра. В самой ты не участвовала. Как тебе в коллективе, как игра, как все? В коллективе я как дома, я знаю девчонок много лет, и э, Катя Добрикова, моя крестная моего сына, поэтому мы уже и родственники частично, поэтому, ну, как игра, ну, на счет, на табло все видно, мы ждем уже первой восьмерки и Балтийской лиги, каких-то игр, которые уже дадут более интересный результат, я думаю, будет с кем посопротивляться, сопротивляться, пободаться. Сейчас в одесскую команду пришли три новичка, считая тебя, и все три опытные. То есть есть, наверное, надежда, что команда сможет сделать какой-то следующий шаг. Я уверена в этом. Я надеюсь, что я пришла и я помогу этой команде. Я думаю, что все у нас в этом году должно быть только, только к лучшему. Первое место, я думаю, мы должны брать обязательно. Інтерхім з дюшор імені Бориса Літвака виграв обидві проведені гри чемпіонату України з сумарною різницею очок 213-71 та беззаперечно очолює турнірну таблицю групи Г. 31 жовтня. Підопічні Ірини Щепакіної зіграють останню гру першого кола у Херсоні проти місцевого клубу ХДУ Таврійська зірка. А 11 листопада Інтерхім стартує у Балтійській баскетбольній лізі у Мінську. матчем против клубу Горизонт Рекорд.